Я хочу сказать, что команда Ивана франковская уже много лет играют вместе. Там у них есть игроки травмированные, которые вот в концовку чемпионата не участвуют. А так и опытные игроки, но нам в течение всего чемпионата мы у них все игры выиграли, поэтому сегодня и вчера мы не имели права проигрывать. И даже пускай не попали, вчера дальние, сегодня они совсем хорошо играли. Три десяти минутки, но в четвертой собрались и показали, что мы сильнее. Смотрите, можно сказать, сезон завершен. Так, в двух словах, если подвести его итоги, что получилось, что не удалось. Ну, чтобы полностью итоги подвести, должно, конечно, еще время пройти, проанализировать. но ну, в общем-то, уже анализ был. Хочется сказать, что нам чуть-чуть не хватило попасть в четверку. Можно сказать, что домашние игры на выезде с Регины Баскет. Мы сыграли 1-1 последний тур, а выиграв две игры, одна игра за две шла, и поэтому можно было бы уже играть и где-то рассчитывать, то, что мы были в четверке. поэтому ну, девчонки ну, сыграли, я считаю, что, может быть, конец чемпионата не совсем так хорошо, как начало. Да. Я думаю, что не хватило опыта еще, потому что э, ряд команд усилились. И Кировоград и Динамо, и Регина Баскет. Сейчас в Тимскуфе еще добавится и ряд игроков на плей-оффы. Поэтому нам было очень сложно, состав молодой. Ну не совсем молод. Но в основном я старалась давать много игрового времени девчонкам молодым, и поэтому опыта не хватило. Я считаю, что опыта во многом. Ну и подготовки, потому что в начале сезона у нас не было ни сборов, это тоже сказалось в конце чемпионата. Вашему мнению, насколько этот состав сегодняшний реализовался? Есть ли недорости? расти, конечно, всегда есть. Даже самому опытному игроку есть на чем расти. Главное, чтобы было желание, старание и стремление к чему-то. Поэтому, чтобы реализовать на сто процентов, я думаю, что надо еще немножко хорошо попотеть и потрудиться. И ставить задачи, конечно, намного выше. Какие у тебя есть планы? Планы? Мы продолжаем тренироваться. У нас, я считаю, что надо очень много работать над индивидуальной техникой игроков, совершенствовать ее. Также какие-то специальные физические упражнения выполнять, то есть тренажерный зал, стрелая подготовка. То есть мы будем тренироваться, работать, я думаю, что до июня месяца, а там уже, наверное, будет отдых. И... Не, мы планируем, э, планируем турнир провести, только еще вот я не знаю, в мае месяце э, к нам приедут команды или э, мы куда-то поедем, потому что всегда в конце сезона какие-то проводятся турниры. Хотелось бы, конечно, дома провести вот, и посмотреть, что тут э, ту работу, которую мы вот, сейчас будем делать. Там сложится сейчас конец чемпионата тяжело сказать какие команды некоторые могут подтвердиться а не приехать поэтому надо немножко подождать дней 10 и тогда уже будет все точно известно